В Киеве стартовала международная неделя моды Mercedes-Benz Fashion Week. На четыре дня модное событие объединило лучших украинских и зарубежных дизайнеров, редакторов журналов о моде и блогеров. Далеко не у всех есть возможность ехать за рубеж, искать там иностранных дизайнеров и с ними общаться. Намного легче, если они приедут к нам, и тогда, мне кажется, у многих молодых людей что-то изменится. Кроме большого и малого подиума в рамках проекта состоится цикл лекций. Ведущие представители мировой модной индустрии поделятся своим опытом в сфере дизайна и фотографии. Откроет образовательную программу знаменитый фэшн-иллюстратор Дэвид Даунтон. Мне здесь очень нравится. Я ранее не бывал ни в Киеве, ни в Украине. Мне кажется, ваша страна может стать модной столицей Восточной Европы. Украинские дизайнеры предлагают в следующем сезоне осень зима обратить внимание на натуральные пастельные тона. В моде будут контрасты. Кожа очень будет популярна. Она на сегодняшний день достигла популярности в Европе. Переходит к нам. Длинные юбки не уйдут из моды как минимум еще два года. Украинские модницы уже присматриваются к новинкам следующего сезона. Очень модное сочетание разных фактур тканей. Длинные юбки, то, что мне понравилось. На летний сезон очень мне понравились постельные тона. То есть достаточно приглушенные, бледно-зеленый, бледно-розовый. Я думаю, что модно будут яркие цвета. Э, Желтый, салатовый. Э, ну, никто не отменял белые, и серые. NTD Киев, Украина.